Показывает кинокомпания Touchstone Pictures. Volvo FH 4 с проблемами. Троит мотор и стук. Сейчас покажем. Посмотрим. Что было? В общем, сняли клапанную крышку. Тут явно все было понятно. И наблюдаем вот такую вот картину. Клапана у нас зажаты. Рокер болтается. Перемычка валялась вообще вот там. Вот, ну а здесь просто развалился. Получается ролик. Ролика нет. Где-то он, я так подозреваю, что там внизу будет, если не свалился вниз. Ну не все такие тут ущербные так-то. Если все дрочено начинать разбираться. Ну тут даже выработка есть, да. Присутствуют моменты, короче. Ну а здесь что? Здесь явно загнуло клапана. Вот, потому что рокер не дает, клапана в самом низу. То есть их даже пружина вытащить не может. Захлопнуло все куда. Понятно. Так что придется здесь снимать головку, разбираться с клапанами, ну и соответственно тут решать с распредвалом, с рокером. Он должен быть примерно вот так. Выглядит вот так. Падла. Ну и состояние остальных тоже такое посредственное. Да все они исчерканы. Особенно вот эти вот первые. Вот. Борозы такие идут. Так, а какой пробег здесь я что-то даже не посмотрел. Ладно, потом будем потом будем запускать, посмотрим, что. Тут не принципиально. Крышку как вот эту не давануло. Очень странно. Вроде царапок там я не вижу. Так только парочка этих и все. Чудом просто не раздавило. Перемычка упала, соответственно, сюда и лежала там. Так-то вроде бы еще походит. Ну я отсюда вот примерно плюс-минус вижу. Да, вперед чуть-чуть. Во. Не-не-не. Вот он. Половинка. Одна часть. Еще где-то одна должна быть там. Как нету. Куда девалась-то? Не знаю. Где-то должно быть. Нету? Мы же видим, что здесь только одна половинка. Ну, либо ее туда утянуло, и она вниз упала. Здесь нет. Вот, может, там за коромыслами лежит, я просто не вижу отсюда. Сейчас вось коромысел уберем, там видно будет. Там еще кому дать? Нету. Сметки надо поставить. Посмотреть, если тут сметки, и можно все разбирать. Просто может сделать? Снята ось коромысел. В общем, нашелся второй кусочек. Валялся здесь у клапана. Поэтому видно его не было. Все, сейчас вытаскиваем форсунки.
Снимаем распред, откручиваем шестерни. Будем снимать головку. Вот все стоят ровненько, вот эти два. Клапана загнула. Так, ну в общем вот в таком состоянии вкладыши. Вкладыши еще стоят оригинальные. Уже с потертостями, с вот такими прям чувствуется пальцем. Вот, вкладыши еще оригинальные, Volvo. Вкладыш под замену. Так, ну и достали форсунки. Более-менее вторая, третья, четвертая. Первая, пятая, шестая, особенно шестая, уже газики прорывались. Машинка уже просилась на ремонт. Стакашки придется тоже поменять. Так, ну видно, да? Разница. Вот он так убьется. Шестой стакашка. Тут вроде все по красоте, но шестой пропускал. Так вот выглядит. Это, конечно, вообще жесть. Вот, ну цепляется прям ногтем. Вот, ну за такой пробег, в принципе. Вон смотри. Вот это коренная, вот это, да, более-менее. И пошло потом чик, все хуже, хуже. И наконец уже прям совсем вторая шейка самая хреновая. Так, ну и провода у нас тоже на форсунках. Надо менять. Все вот так оголено. Так, вот еще нашлось место удара. Тут, понятно, вот выношено все. Ямины, да? Ну еще вот сюда удар приходился. Ну и такое вот состояние у нас предвала. Так, снимаем головку, да. О, че, вот это дела. Что, оторвал один-то вообще? Не знаю, капает, не могу пока посмотреть. Да, туда его вози. Пока на этот. Костя, ты себя убьешь. Так... А тут ничего, повезло. Ну, видно, что вот задевало. Его бы кверху поднять, пощупать. Ну, даже хон есть. На, держи. Я вниз. Неправильно немножко работали. Блин, хон еще хороший. Они прям, они просто в поршень вошли, блядь. Спот развал надо. Нет, на поршне есть там две. По крайней мере, я две эти вижу, но особо-то я тут ничего не вижу. Сейчас поднимем, посмотрим. Так, подняли поршень. Ну, видно, вот место встречи, вот место встречи и вот место встречи. Поршень как бы вроде визуально ничего не сделать, надо почистить, конечно. Ну, вот, а так ринговка присутствует. Особо вопросов нет. Ну, клапана там, конечно, встретились хорошо. Так, ну тут у нас вроде сухо. Ну тут понятно.
О, Вадик, смотри. Видел. Кино. Все увидел, да? Ну что тут? Седло на выброс. Направляйте на выброс. Скорее всего. Ну и... Там дальше видно будет. Так, ну что, я тут маленечко подзамыл, подчистил, ну. Да, следы прилетов были, вот они. Как бы, да, но... Ни трещин, ничего такого я тут не вижу, видимо, задевало так непосредственно. Вроде ничего такого я тут не вижу. Вот, все, сейчас все отдали на проверку головку, да. Пусть ее там дефектует, бракует. Вот, ну а что делаем дальше? Сейчас согласовываем с владельцем. Вот. Кстати, подняли предыдущие работы по этой машине. Мотор здесь делали 800 тысяч назад. Капиталку. Вот. Делали ее мы здесь. Ну так, вроде по поршню там ничего такого я не вижу. Вот все вроде бы более-менее состояние. То есть, что бы походило, поработало. Вот, жалоб на жор масла и тому подобное ничего вроде как не было. Все красиво, как будто не так давно перебирался. Все, ждем, что скажет владелец, какое примет решение, оттуда уже будем отталкиваться. Так, ну вкладыши здесь однозначно под замену все. Стоят оригиналы, так что не грех, я думаю, что и поменять, тем более вот такие зазубрины здесь имеются. Так что поменять их не грех. Так, головка, в общем, отмыта. Все. Сейчас упаковываем и отдаем ее в ремонт. Так, ну в общем что, какие новости? В общем, владелец принял решение не ждать запчастей. То есть нужен распредвал на головку, вкладыши нужны, вот, плюс клапана, там, седла, туда-сюда. Вот, чтобы не ждать, привез нам головку, так скажем, в сборе. Вот с нее я уже снял вкладыши, бугеля, так скажем, да. Вот, состояние здесь хорошее, вкладыши еще стоят оригинальные. Головка сейчас в мойке моется, но, правда, единственный минус. Ну как минус, это не минус даже, то, что она от Renault. Вот, ну, будем ставить от Renault, а ту головку отремонтируют, и она у него будет также лежать в запасе, как и эта. Так что, в общем, вот такие новости. Сейчас подкидываем другую головку. Вот, ну и автомобиль поедет дальше зарабатывать деньги. Так, ну распредвал Донор в хорошем состоянии. В рабочем, так скажем. Вот. Да, он сам по сути наборной, как и предыдущий, да. Ну, то есть заводской. Вот он сделан вот с такими, да, нахлобучками, так скажем. То есть кулачки просто насажены на трубу, и все это дело работать как-то должно. Вот, сам по себе он, конечно, по исполнению
хрень полная, но по факту, по состоянию, по своему, да, то есть распред хороший. К нему вопросов нет. Будем ставить его, он с этой же головки, с этого же мотора, вот с которого и головка, и распредвал, получается, бугеля, все полностью нам привезут, привезли донорскую головку. Все, сейчас вот головка моется, здесь все продуем, почистим, помоем и будем собирать вот на это. Вот, ну а ту, соответственно, отремонтируют и потом уберут на склад. Так что распредвал здесь в хорошем состоянии, будем ставить его. Так, ну в общем, головка вымыта. Вот, сейчас это все дело продуем. В принципе, можно будет устанавливать. Вот пробег у нее у этой головки прям совсем небольшой какой-то там заявлен, так что 400 с чем-то. можно ставить и в принципе не заморачиваться. Ну, сейчас маленечко остынет, обдуем и можно устанавливать на место. Даже тут еще все как новое. Так, прокладочка у нас новенькая. Лема. Все, поршни все посмотрел, вроде нигде ничего, никаких повреждений, нигде ничего нет, все вроде красивенько. Особого не вижу, такого ничего не нашел. Ставим головку. Так, головку установили, прикрутили уже коллектор. Вот, первый круг пробежались, 100 ньютон, 2 раза прошелся. Все, сейчас делаем метки и 2 раза по 90 до ворот. Как-то так. Так, все прокладки, значит, все уплотнения будут лемовские. Прокладку под головку тоже лема. В общем, все будет лема. К сожалению, что прямо ехать надо. Так, ну вот такое состояние, значит, у нас ось коромысел. Да, тут немножко где-то что-то поюзано, но все еще терпимое. Все еще будет ходить. Вот, старую оставляем владельцу, он ее заберет. Вот, менять уж тут ничего не будем. Вот, оставим ее, поставим вот эту вот новую. Ну как не новая, она тоже бэушная, но с очень маленьким пробегом. Вот. Форсуночные все толкатели целые, без зазубрин. Все хорошо, так что можно ставить смело. Так, масляные и топливные фильтра все будут Hengst. Так, установил уже бугеля, побрызгал смазочкой. Я его сполоснул. Установили форсунки, закинули новый жгут проводов. Вот он идет, свеженький. И снизу выставляем 0. Ну и будем укладывать непосредственно сам распредвал. Так, снизу у нас выставлен 0. Здесь все хорошо. Идем наверх. Метка ТДС сверху. Шестерню мы поставили ее родную. Тут с распредвала сняли, это уже все равно прикатанная по этой шестерне, так что это стоит шестерня родная. Форсуночка установлена, распред установлен. Накидываем перемычки и ось коромысел туда же сверху. Так, проверяем бугеля
Цифра 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6. Ну, седьмой, он другой, там уже не перепутаешь. Ну и вот тут вот у нас две рисочки смотрят как раз на отверстие. Вот. Это контрольная третья метка. То есть внизу колено, здесь распред, и вот еще одно смотрит как раз вот на отверстие. Так, ну что, уже поставили заднюю крышку, отрегулировали клапана, поставили клапан, уложил проводку, прихомутал. В принципе, здесь все, заливаем масло, прикручиваем успокоители и заливаем антифриз, и мы будем пробовать запускаться. Вот такой план работы. Так, новая прокладочка. Закрываем клапанную крышку. Он знаешь какой? Он знаешь какой мощный? Ну да. А ты подожди, в эту съемник выключил? Да. Крутилку-то. Тогда все. Тогда пробуем. Кого нету? А куда делся? Ну, мы стартер не снимали. Нету? А что там, Карабас, может, не в нейтрале или еще что-нибудь, какая-нибудь хрень? Ну, мы пришли, в понедельник уже крышка разобранная была. Мы не знаем, как она заводилась, запускалась. Само или не само. Что, у электрика проблема. Стартер-то мы не трогали. Нет, тут все это. Нет, тут все на месте. Емельян сейчас посмотрел. На ней 15,6 вольта всего. КБхи сдохли. Пробег 1 661. Да. Утра меняли. Давай, погнали. Блять, я боюсь, он днище вырвет опять, блядь. Много-то качать. Ты газовал? Я уже думал, сама что ли? Давление топлива 4, расход топлива двигателем 1 на 1, температура охлаждайки 45, обороты 600, нагрузка 5. Вот, но автомобиль прогреется, должно вот это вот значение устаканиться.
Так, обороты двигателя 600, температура масла 49, давление масла 4, 3,9. Масло для охлаждения поршня 32, клапан охлаждения 100%, перепад давления 3,7. Балансировка форсунок. Первый 8, второй минус 1, третий 0, четвертый 0, пятый 0, шестой минус 6. Температура уже 66. Как на новой иномарке. Блин, свет. Уберите свет. 99, 199, 99, 98, 98. Ну все, шикардос. Да, базара нет. I'll be back. Stay here. I'll be back.